성령으로 역사하여 주옵소서. Действуй на этом месте силой Святого Духа. 하나님께 감사하여 예물 올려드립니다. С благодарностью мы приносим тебе приношение. 마음의 기도 제목을 담아 올려드립니다. И мы приносим с ними молитвенные темы. 기뻐 받아주시고 응답하여 주옵소서. Прими их с радостью и дай нам на них ответ. 예수 그리스도의 복음이 깊이 각인되는 시간 되게 하옵소서. Пусть это будет время, когда мы еще больше пустим корни благой вести. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 사도행전 4장 보시겠습니다. Деяние 4 глава. 사도행전 4장 23절에서부터 37절까지 같이 보시겠습니다. Деяние 4 глава с 23 по 37 стихи. 네, 우리 한 목소리를 함께 Все 봅니다. вместе прочитаем. 사도들이 노임에 그 동료에게 가서 제사장들과 장로들의 말을 다 알리니 그들이 듣고 한 마음으로 하나님께 소리를 높여 이르되 대주제여 천지와 바다와 그 가운데 만물을 지으니시오 또 주의 종 우리 조상 다윗의 입을 통하여 성령으로 말씀하시기를 어찌하여 열방이 분노하며 족속들이 허사를 경영하는고 세상의 군왕들이 나서며 관리들이 함께 모여 주와 그의 그리스도를 대적하도다 하신 이로소이다. 과연 헤롯과 본디오 빌라도는 이방인과 이스라엘 백성과 합세하여 하나님께서 기름 부으신 거룩한 종 예수를 거슬러 하나님의 권능과 뜻대로 이루려고 예정하신 그것을 행하려고 이 성에 모였나이다. 주여 이제도 그들의 위협함을 굽어보시옵고 또 종들로 하여금 담대히 하나님의 말씀을 전하게 하여 주시오며 손을 내밀어 병을 낫게 하시옵고 표적과 기사가 거룩한 종 예수의 이름으로 이루어지게 하옵소서 하더라. 빌기를 다음에 모인 곳이 진동하더니 무리가 다 성령이 충만하여 담대히 하나님의 말씀을 전하니라. 믿는 무리가 한 마음과 한 뜻이 되어 모든 물건을 서로 통용하고 자기 재물을 조금이라도 자기 것이라 하는 이가 하나도 없더라. 사도들이 큰 권능으로 주 예수의 부활을 증언하니 무리가 큰 은혜를 받아 그 중에 가난한 사람이 없으니 이는 밭과 집 있는 자는 팔아 그 판 것의 값을 가져다가 사도들의 발 앞에 두매 그들이 각 사람의 필요를 따라 나누어 줌이라. 구브로에서 난 레위족 사람이 있으니 이름은 요셉이라. 사도들이 일컬어 바라바라 번역하면 위로의 아들이라 하니 그가 밭이 있음에 팔아 그 값을 가지고 사도들의 발 앞에 두니라. 아멘. 좋은 교회는 어떤 교회일까요? Как вы думаете, что значит хорошая церковь? 좋은 교회는 살아있는 교회입니다. Хорошая церковь – это церковь живая. 살아있는 교회는 무엇이 살아있어야 될까요? А вот в живой церкви что должно оживать? 가장 먼저 하나님의 말씀이 살아있어야 합니다. В первую очередь должно жить Слово Божие. 말씀이 살아있다라는 말은 무슨 말일까요? О чем это говорит, что Слово должно жить? 오직 그리스도 예수의 언약이 선포되어지는 것을 말합니다. Это говорится о том, где звучит Слово Божие, только о том, что Иисус есть Христос. 여러분, 제가 여기에서 위인에 대한 이야기를 할 수도 있겠죠. 위인? 네. Ну, вот 유명한 사람들. Я могу здесь говорить о известных, знаменитых людях. 우리나라에는요, 저 일본의 침략을 막았던 이순신 장군 같은 사람이 있습니다. И есть такой генерал Исунсин, который участвовал во время войны Японии и Кореи. 아주 훌륭한 장군이죠. Это очень известный генерал. 근데 그 얘기 아무리 들려드려도 여러분들이 살아나진 않습니다. Но сколько бы я о нем вам ни говорил, вы не будете этим жить. 우리의 영혼을 소생시키고 마음과 생각을 치유하고 삶을 변화시키는 이 능력은 오직 그리스도 예수의 언약의 말씀으로부터 시작되기 때문에 Только Слово Божие, которое говорится о том, что Иисус есть Христос, оно способно оживить нашу душу, дух и плоть. 그리고 기도가 살아있는 교회여야 합니다. И нужно, чтобы в церкви была сила молитвы. 기도 속에서 성령이 역사하시고요. Потому что через молитву действует сила Святого Духа. 또 이 성령의 역사하심 속에서 하나님 주시는 평안함을 누릴 수 있어야 합니다. И через действие Святого Духа к нам приходит Божий мир и покой. 인생에 많은 위기와 문제가 오죠. В нашей жизни приходит много проблем и опасных
моментов. 그 속에서 그냥 단순히 참고 인내하는 것이 아니라 평안함을 누리는 것입니다. Но среди этого мы не должны просто эти проблемы, как сказать, 근데 이 평안함은 언제 주어지냐? 우리가 하나님 안에서 기도할 때 주어집니다. мы не должны быть повязаны этими проблемами, а даже среди проблем у нас должен быть мир Божий. А когда приходит этот мир Божий, когда у нас есть сила молитвы. 또한 전도가 살아있는 교회가 되어야 됩니다. Хорошая церковь – это та церковь, где есть движение проповедования. 결국 현장을 살리는 능력은 말씀에 있기 때문에 이 말씀을 전해주는 자들이 되어야 됩니다. Почему? Потому что умирающее место действия можно оживить только Словом Божьим. Это мы должны быть теми, кто передает это Слово Божие. 말씀이 선포될 때 현장이 치유됩니다. Когда звучит Слово Божие, на месте действия происходит исцеление. 좋은 교회란 그리스도가 선포되어지는 교회, 기도 속에 평안함을 누리는 교회, 말씀으로 현장을 치유하는 교회입니다. Хорошая церковь считается той церковью, где есть Слово жизни, где есть движение молитвы и движение проповедования. 그래서 우리 귀한 성도님들은요, 늘 기억하십시오. 우리 예전교회를 통하여서 날마다 말씀과 기도와 전도의 축복 누리셔야 됩니다. Поэтому вы, драгоценные верующие, должны помнить каждый день, что у нас должно быть слово, молитва и проповедование. 그래서요, 하나님은 이러한 교회들을 성경에 보니까 계속 세워내셨어요. И если посмотреть в Библии, Господь каждый раз основывал такие живые церкви. 특히나 오늘 읽은 성경 본문에는 초대교회가 나오죠. Если сегодня посмотреть Деяния, описывается о ранней церкви, о первой церкви. 이때 당시 이스라엘은 로마의 속국이었습니다. Это было время, когда израильский народ находился под игом Рима. 예수 믿는 사람들을 잡아서 죽이는 시대였어요. Это было время, когда верующих убивали за веру в Иисуса. 근데 하나님은 교회를 세우셨습니다. Но несмотря на это, Бог в то время основывал церкви. 그 교회에서 날마다 그리스도가 선포된 겁니다. И вот в этой церкви каждый день провозглашалось о Христе. 그리고 집에 있든지 교회에 있든지 날마다 모여서 기도하기를 힘썼습니다. И в Библии говорится, дома ли или же вне дома каждый день собирались и единодушно пребывали в молитве. 예수 말하면 잡아 죽이는 시대인데 나가서 복음을 전했다니까요. Это было время, когда верующие гнали и убивали за веру в Иисуса. Они еще выходили и проповедовали благую весть. 핍박과 위기 속에 있었지만 살아있는 교회의 응답을 누렸습니다. То есть, несмотря на то, что они находились в страданиях и гонениях, но это была живая церковь. 이렇게 살아있는 교회 속에 있다 보니 성도들이 살아나는 응답을 누렸어요. Так как церковь была живая, где звучало живое Слово Божие, поэтому и верующие получали ответы. 가장 먼저 모든 성도들이 항상 말씀 속에서 은혜를 누리게 됩니다. В первую очередь все верующие пребывали в благодати Божией. 여러분, 우리가 하나님 주시는 은혜를 누릴 때 흔들리지 않고 견고하여집니다. Когда, вы знаете, мы будем пребывать в благодати Божией, тогда мы не будем колебаться. 많은 성도들이요, 교회를 다니면서도 막 흔들흔들하는 경우가 많아요. Очень много верующих, которые ходят в церковь, есть те, кто колебаются. 심지어 교회를 다니다가 교회를 떠나는 사람들도 있습니다. А даже есть те, которые ходили в церковь, а потом покинули стены церкви. 정확히 말하자면 말씀의 은혜를 잃어버린 거죠. То есть, другими словами, они потеряли благодать Слова Божьего. 인생에는 위기와 문제 올 수 있습니다. В жизни приходят проблемы и опасности. 하지만 하나님 주시는 말씀의 은혜를 지속적으로 누릴 수 있다면 흔들리지 않습니다. Но если мы будем облекаться в благодать Божию постоянно, тогда мы не будем колебаться. 여러분, 모래 위에 집을 지은 사람과 반석 위에 집을 지은 사람의 비유가 성경에 있잖아요. В Библии же описывается, кто построил дом на песке и второй построил на скале. 문제가 없을 때는 집이 두 개 다 견고하게 서 있어요. 문제가 И 없을 때는. когда нету проблем, кажется, что оба дома находятся на хорошем основании. 그런데 홍수가 들이치니까 모래 위에 지은 집은 무너져 버립니다. Но когда пришла буря, дом на песке, он развалился. 그래서 믿음은 언제 드러나냐면 위기 속에 И вы 드러납니다. знаете, когда проявляется вера у верующего человека, когда приходят проблемы. 하나님의 말씀의 은혜 속에 있다. 절대 흔들리지 않습니다. Если этот человек находится в благодати Божией, он не будет колебаться даже среди проблем. 근데 말씀의 은혜를 잃어버렸다? 반드시 무너집니다. Но если человек потерял благодать Слова Божьего, он, несомненно, придет к краху. 평소에는 안 드러나요. В обычной жизни это не проявляется, то есть когда у человека нет проблем, это не видно. 다 교회 잘 다니고 예배 잘 드리고 하거든요. Все верующие ходят в церковь, приходят на служение. 근데 어느 날 보면 없어, 교회. Но если посмотреть в один из дней, смотришь, ряды опустели. 문제 당하고 위기 당하니까 교회 떠나버리는 거예요. Почему? Потому что
Эти люди как столкнулись с проблемами, и они оставили церковь. 그래서 오직 그리스도 예수의 말씀이 선포되어지는 교회 속에 있을 때 우리는 은혜 누리게 됩니다. И когда мы будем находиться в церкви, где звучит Слово Божие, тогда к нам придет и благодать Божия. 또 이 은혜 속에 있을 때 우리 헌신할 수 있습니다. И когда мы находимся внутри благодати Божией, мы можем быть саможертвенными. 오늘 읽은 성경 본문 32절에 보니까 모든 무리가 모든 물건을 서로 통용하고 자기 재물을 조금이라도 자기 것이라 하는 이가 하나도 없더라 이렇게 돼 있습니다. В Деянии 4:32 говорится о множестве уверовавших. Было одно сердце, одна душа. Никто ничего из имения своего не называл своим, но все у них было общее. 은혜 받으니까 내 옆에 있는 성도들이 너무 귀한 거예요. Так как человек получает благодать Божию, он на верующих смотрит с тем взглядом, что они для него очень драгоценные, чада Божии. 문제 속에 있으면 찾아가고 기도해주고 함께 예배하고 Как только видим таких верующих, у которых есть проблемы, пойдем к ним домой, помолимся, дадим утешение. 이 헌신이라는 건요 헌신하십시오 한다고 되는 게 아닙니다. Вот это вот самопожертвование, оно приходит не от того, что кто-то вам говорит, надо так сделать. 내 마음에서 우러나야 되는 거거든요. Это должно быть от нашего сердца. 그래서 하나님의 은혜 속에 있을 때에만 가능한 게 바로 헌신입니다. И поэтому, когда человек находится в благодати Божией, он и может быть саможертвенным человеком. 그리고 하나님의 은혜 속에 있을 때만 우리가 하나 될 수 있습니다. И только находясь внутри благодати Божией, мы можем быть едины во Иисусе Христе. 어저께 어떤 성도님 한 분 만나가지고 예배 같이 드렸거든요. Вчера я встретил одного верующего, провел с ним богослужение. 근데 이분이 한 번은 택시를 탔대요. И однажды этот верующий ехал в такси. 근데 택시 기사가 찬송가를 틀어놨다는 거예요. И вот этот таксист, он включил прославление. 그래서 교회 다니세요라고 물어봤대요. И верующий спросил у таксиста: вы ходите в церковь? 그러니까 교회 다닌다 Он 하시더라고요. сказал: хожу. 그래서 어디 교회 다니세요 이렇게 Спросил: 물어봤대요. а в какую церковь ходите? 그러니까 안양에 있는 교회를 다니신다는 Он 거예요. ходит в церковь, которая находится в Аняне. 안산 사시는데 안양까지 교회를 다니신대요. Он живет в Ансане, таксист, а ездит на служение в Анян. 그랬더니 그 택시 기사가 자기는 어디 교회 다니냐고 물어보더래요. И потом этот таксист спросил у верующего: а вы в какую церковь ходите? 그래서 저는 예전 교회 다닙니다 이렇게 이야기를 했대요. И верующий сказал: я хожу в церковь Еден. 근데 어느 날 보니까 이분이 우리 교회 와 있는 거예요. 그 택시 기사가. И в один из дней увидели, что этот таксист тоже ходит, оказывается, в нашу церковь. 그러면서 아 말씀 너무 좋다고 그러면서 우리 교회를 다니고 있다는 거예요. Да, и этот таксист говорит: Слово Божие очень хорошее здесь, и поэтому ходит в нашу церковь. 그래서 물어봤대요. 우리 교회 왜 오셨냐고 안양 안 가시고 우리 교회 왜 왔냐 물어본 거예요. И тогда спросили, конечно, у этого таксиста, почему перестали ходить в Анян, а пришли в нашу Еден. 그랬더니 교회를 재건축하려고 돈을 모았는데 거기서 뭔가 문제가 일어났나 봐요. И этот таксист говорит: они собрали деньги на пожертвование, ну и что-то там у них случилось с этими деньгами, проблема. 그리고 장로님들이 두 파로 갈려가지고 맨날 싸우는 거예요. 교회에서. И в церкви произошло разделение на две группы. 그러니까 이분이 그게 실망이 돼가지고 그 교회를 나왔대요. И вот этот таксист, он был разочарован этим, поэтому оставил эту церковь. 근데 그때 누가 예전 교회 다닌다는 사람 말이 생각나가지고 우리 교회 왔다는 거예요. И вспомнил верующего, который сказал, что есть церковь Еден, и пришел в нашу церковь. 말씀과 기도와 전도가 살아있지 않다. 은혜 없습니다. А если, например, в церкви нету слова, молитвы и проповедования, то нету и благодати Божией. 은혜를 잃어버린다. 헌신할 수 없습니다. Если человек потеряет благодать, он не может быть саможертвенным. 은혜를 잃어버린다. 하나 될 수 없습니다. Если нету благодати Божией, человек не может быть един. 그래서 교회가 살아있는 증거는요. 말씀의 은혜가 있다는 것입니다. Живая церковь – это та церковь, где люди, верующие, облекаются в благодать Божию. 또 그리스도 예수가 선포되어지는 교회 속에 있을 때 우리는 하나 될 수 있습니다. И когда звучит Слово Божие о Иисусе Христе, тогда мы приходим в единство. 그래서 살아나는 응답 속에 우리가 들어가면은요. 살려내게 됩니다. 다른 사람을 또한 살릴 수 있게 됩니다. И если мы будем сами находиться в живом Слове Божьем, тогда мы сможем спасти и других людей. 성경에 보면 아주 중요한 사람 세 사람이 나오거든요. В Библии описывается о трех важных людях. 첫 번째가 아브라함입니다. Авраам. 아브라함은 인생이 완전 무너졌던 사람입니다. Авраам до веры в Иисуса
жил совершенно разрушенной жизнью. 자기가 살려고 아내를 팔아먹었던 사람이에요. То есть это был мужчина, который ради того, чтобы спасти себя, продал, что ли, Сару, жену свою. 자녀도 없었어요. У него даже детей не было. 그런데 그런 아브라함에게 하나님이 단을 쌓게 하십니다. Но вот такому Аврааму Бог говорит, построй жертвенник. 사실 이 단이 구약시대의 교회입니다. Вот этот жертвенник в ветхозаветное время олицетворяет церковь. 그리고 이 단에서 뭘 드렸냐? 번제를 하나님께 드렸거든요. И что он делал на этом жертвеннике? Он приносил все сожжения Богу. 단은 교회를 의미하고 번제는 그리스도를 의미합니다. Жертвенник олицетворяет церковь, а жертва олицетворяет Христа. 즉 인생이 완전 무너졌던 아브라함이었는데 교회를 통해서 그리스도의 언약을 붙잡았어요. И вот Авраам, у которого жизнь пришла к совершенному краху, через церковь ухватился за завет о Христе. 하나님이 아브라함을 믿음의 조상으로 바꿔버리셨습니다. И Бог сказал Аврааму, что он стал праотцом веры. 복의 근원으로 Он 삼으셨습니다. стал источником благословения. 그리고 이 아브라함을 통해서 아브라함의 후대들이 다 살아나게 됩니다. И вот через Авраама пришло благословение на многие поколения. 올바른 교회와 올바른 말씀 속에 있을 때 우리는 살아나고 또한 살릴 수 있는 겁니다. Когда мы находимся в той церкви, где звучит живое Слово Божие, мы сами будем жить и сможем спасти жизни других людей. 성경에 보니까 요시야라는 왕이 나와요. В Библии описывается царь Иосия. 이 사람이 왕이 됐을 때 온 이스라엘이 우상 숭배했습니다. В то время, когда Иосия взошел на престол, израильский народ занимался идолослужением. 그때 하나님은요 성전을 청소하게 하세요. И тогда Бог говорит ему, чтобы он очистил храм. 그러면서 거기서 율법책을 발견하게 됩니다. И там этот Иосия увидел закон Божий, книгу закона Божьего. 요시야 왕이 이 율법책을 읽고 나니까 아 6월절을 지켜야 되겠다 마음 먹게 됩니다. И после того, как Иосия, он прочитал вот эту книгу о законе Божьем, он осознал, что нужно обязательно соблюдать день Пасхи. 이 성전을 통해서 6월절 규례를 회복한 거예요. И вот через храм вот этот Божий, он восстановил обряд Пасхи. 여러분 6월절이 무엇입니까? А что такое Пасха? 어린 양의 피를 집 문 위에다가 바른 거잖아요. Пасха олицетворяет собой Иисуса Христа, когда израильский народ вышел из плена Египта. 이스라엘이 애굽에서 나올 때 했던 거 아닙니까? Это было время, когда Израиль покинул Египет. 즉 이 6월절 그리스도를 의미합니다. И вот эта Пасха олицетворяет собой Иисуса Христа. 그러니까 요시야가 그리스도를 회복한 거 있죠. И вот Иосия, он также восстановил завет о Иисусе Христе. 성전을 청소하고 그리스도를 회복했습니다. Он восстановил храм Божий и восстановил завет о том, что Иисус есть Христос. 이때 우상 산당을 다 무너뜨리고 온 이스라엘이 하나님께 회개하고 돌아왔습니다. И это было время, когда Иосия разрушил всех идолов, и весь израильский народ возвернулся к Богу, ко Христу. 하나님이 원하시는 교회를 통해서 그리스도가 회복될 때 우리가 살아나고 살리게 되는 겁니다. И вот когда через церковь, которая угодна Богу, где звучит Слово Божие, мы будем жить и сможем спасти жизнь других людей. 여러분 잘 아시는 엘리야. Илия, о котором вы хорошо все знаете. 이스라엘 모든 백성들이 다 우상 숭배하던 시기였습니다. Это было время, когда израильский народ занимался идолослужением. 근데 하나님은 이 엘리야에게 단을 쌓게 Но 하셨어요. опять Бог сказал Илии, чтобы он построил жертвенник. 그리고 아브라함처럼 번제를 드리게 하십니다. И как Аврааму сказал, принеси на нем жертву. 이 단은 교회를 의미하고 번제는 그리스도를 의미한다 말씀드렸죠. И вот этот сам жертвенник – это храм, а жертва на нем – это Иисус Христос. 교회를 회복하고 언약을 회복한 겁니다. То есть во время Илия восстановил, значит, церковь и завет Божий. 하나님은 모든 이스라엘이 살아나는 응답을 허락하셨습니다. И тогда Бог дал ответ всему израильскому народу. 그래서요, 우리 귀한 성도님들 꼭 기억하십시오. И поэтому вы, драгоценные верующие, запомните. 오직 그리스도 예수의 언약을 전하는 교회가 살아있는 교회입니다. То есть та церковь живая и хорошая перед Богом, в которой звучит Слово Божие. 그리스도의 언약이 전달될 때 우리 모든 것이 살아나게 됩니다. Когда мы слышим завет о Иисусе Христе, тогда мы будем жить. 그리고 그리스도를 증거할 때
모든 사람 살릴 수 있게 됩니다. И когда мы будем свидетельствовать о Христе, мы сможем спасти многих людей. 그래서 이 자리에 계신 우리 귀한 성도님들은 오직 예수 그리스도의 언약만 붙잡고 예수만을 전하는 응답 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы держались только завета того, что Иисус есть Христос, и проповедовали о Нем. 그렇다면 왜 이렇게 성경은 그리스도를 계속해서 강조하실까요? Но тогда почему же в Библии постоянно говорится только о Христе? 이유는 하나밖에 없습니다. Есть только одна причина. 그리스도 외에는 우리 인생을 살릴 길이 없기 때문에 그렇습니다. Потому что нету другого пути спасения, кроме как Иисус Христос. 성경에 보니까 하나님께서 하나님의 형상으로 사람을 만드셨다 В Библии 말씀하십니다. говорится в Бытие 1:27, что человек сотворен по образу и подобию Божьему. 그래서 우리는 영이신 하나님을 알 수 있는 영적 И 존재들입니다. мы есть духовное творение, которое должно иметь общение с Богом, который есть Дух. 그래서 하나님과 함께하는 축복을 누리는 존재들이었습니다. И мы были тем творением, которые имели все благословения Божии. 근데 창세기 3장 1절에서 6절에 보니까 큰 문제가 생겨나게 Но в 됩니다. Бытие 3:1-6 пришла серьезная проблема. 영적 존재인 우리에게 영적 문제가 오게 된 것입니다. Человеку, который есть духовное творение, пришли духовные проблемы. 어떤 영적 Какие 문제입니까? проблемы? 사단에게 속아서 모든 사람들이 죄악 가운데 빠지게 된 것입니다. Человек был обманут сатаной и грехопал. 그 결과로 하나님과 단절되게 된 것입니다. И посредством грехопадения была разрушена связь между Богом и человеком. 모든 사람들은 영적 존재로서 하나님과 함께해야 되는데 하나님을 잃어버리게 된 겁니다. То есть человек есть духовное творение, которое должен был пребывать вместе с Богом, но посредством грехопадения потерял связь с Богом. 그 결과로 인생의 모든 문제 가운데 빠지게 И 되었습니다. это стало началом всех проблем человека. 가장 먼저로는 하나님과 함께하던 우리가 사단에게 사로잡히게 된 것입니다. То есть поменялся статус человека. Человек стал находиться в плену сатаны. 사단은 눈에 보이지 않는 영적 존재입니다. Сатана есть дух, который не виден плотским взглядом. 그래서 우리는요, 이 사단에게 사로잡혔다는 것도 알지 못한 채 살아가요. И поэтому сегодня люди живут и не знают о том, что они повязаны полностью с сатаной. 근데 성경은 분명히 우리가 사단에게 속한 자가 되었다 Но в 말씀하십니다. Библии 100% говорится о том, что человек находится в плену сатаны. 성경은 이 사단을 두고 속이는 자라고 말씀하십니다. В Библии говорится, что сатана есть обманщик. 또한 도적이라고 표현해 Он 놓으셨습니다. есть вор. 그래서 여러분들 인생에 계속해서 불행을 가져다 주고 문제를 가져다 И 줍니다. этот сатана дает человеку проблемы, он дает беспокойство, 고통을 가져다 줍니다. он дает страдания. 방황하게 만듭니다. Делает так, чтобы человек блуждал. 이런 사단에게 우리가 사로잡힌 겁니다. И представляете, человек находится в плену вот этого сатаны. 그러다 보니까 사람들은 행복을 원하는데 원하는 행복이 아닌 불행이 자꾸 오게 되죠. И человек, каждый человек хочет быть счастливым, но вместо счастья обретает беспокойство и проблемы. 그래서 마음과 생각이 자꾸 병들어 버립니다. Именно поэтому к человеку пришли духовные проблемы и душевные проблемы. 너무 많은 사람들이 우울증에 시달리고 있어요. Сегодня очень многие люди находятся в депрессии, 약을 먹지 않으면 잠을 자지 못하고요. страдают бессонницей, 악몽에 시달리기도 하고 видят ужасы и кошмары, 환청을 듣기도 하고 видят различные видения, 귀신을 보기도 합니다. видят бесов. 이 심각한 정신적인 문제 가운데 빠지게 된 거죠. И к ним приходят серьезные психические проблемы. 영적으로 무너지고 마음과 생각이 무너지니 그 삶도 무너지는 것입니다. То есть человек потерял духовную связь с Богом, к нему пришли духовные проблемы, душевные проблемы, и пришла проблема в жизнь. 원치 않는 질병의 문제, К людям пришли неизвестные болезни, 원치 않는 사건의 문제, 사고의 문제, пришли различные катастрофы, события, которые человек бы не хотел, чтобы были в их жизни. 사람들의 마음에 평안함이 없으니까 다 뭐 하냐면 막 술 마시는 거예요. И у людей нету мира и покоя. Что сегодня люди делают? Находят его в алкоголе. 심지어 이 시대에 너무나 많은 사람들이 마약하고 있습니다. Сегодня эпоха наркомании. 진짜 술에 중독되고 게임에 중독되고 마약에 중독된 시대. Сегодня эпоха, когда люди повязаны алкоголем, наркоманией и игроманией. 가정이 깨어지는 시대. Сегодня эпоха, когда разрушаются семьи. 너무나 많은 사람들이 자살하는 시대. Сегодня очень многие люди поканчивают жизнь суицидом. 하나님과 함께 되는 우리가 하나님을 잃어버린 결과로 인생의 모든 문제 가운데 빠져버리게 된 것입니다. Человек, который есть творение Божие, потеряв связь с Богом, потерял связь с Богом, и с этого момента пришли все проблемы.
이 문제들을 막아보겠다고 사람들이 우상 숭배하기 시작합니다. Для того, чтобы остановить вот такие проблемы, люди занимаются идолослужением. 막 열심히 차려놓고 빌고 깎아놓고 빌고 합니다. То есть поклоняются идолам, накрывают столы, поклоняются им и просят у них благословения. 하지만 고린도전서 10장 20절에 보니까 그 모든 것이 귀신과 교제하는 것이다 Но 말씀하십니다. 1 Коринфянам 10:20 говорится, что это есть общение с бесами. 또 더 중요한 것은 히브리서 9장 27절에 보니까 사람 한 번 죽는 것은 정하여 있다 이렇게 말씀하세요. Евреям 9:27 говорится, что человеку однажды должно умереть, 그 이후에는 심판이 있다 а 말씀하십니다. после этого придут на суд Божий. 즉 하나님을 떠난 채 사단에게 붙잡힌 모든 사람들 다 지옥으로 들어가게 되는 것입니다. Другими словами, человек, который есть духовное творение, отошел от Бога, находится в плену сатаны, и конец его ад. 여러분들의 후대도 여기서 자유롭지 못하다는 Но 사실. что самое страшное, это то, что даже вот эти проблемы перейдут к нашим поколениям. 하나님을 잃어버린 결과로 영적으로 무너지고 마음과 생각이 무너지고 삶과 육신이 무너진 것입니다. Человек потерял связь с Богом, поэтому к нему пришли духовные проблемы, душевные проблемы и проблемы в жизни. 이것은 우리가 돈 많이 벌고 성공한다고 해결되는 문제가 И вот эти 아닙니다. проблемы невозможно решить ни деньгами, ни успехом. 공부 열심히 한다고 착하게 산다고 되는 문제도 아닙니다. Эти проблемы невозможно решить ни добрыми делами, ни интеллектом. 그래서 하나님께서 우리에게 길을 열어주신 Именно 것입니다. поэтому сам Бог открыл нам путь решения проблем. 그분이 바로 누구십니까? И кто это? 그분이 바로 예수 그리스도십니다. Это Иисус, который есть Христос. 예수 그리스도를 우리가 만날 때 이 모든 인생의 문제로부터 완전히 해방되는 것입니다. Когда мы встречаемся с Иисусом Христом, мы получаем решение всех вот этих проблем. 예수님께서 세 가지 중요한 일을 하셨습니다. И Иисус пришел на эту землю и выполнил 3 важные работы. 요한일서 3장 8절에 보니까 마귀의 일을 멸하기 위해서 예수님 오셨다 말씀하십니다. 1 Иоанна 3:8 говорится, для сего-то явился Сын Божий, чтобы разрушить дела сатаны. 예수님은 사단의 권세를 이기신 참 왕이십니다. Поэтому Иисус есть истинный царь, который разрушил дела сатаны. 로마서 8장 1절에서 2절에 보니까 우리를 죄악으로부터 해방하셨다 말씀하십니다. Римлянам 8:1-2 говорится о том, что закон Духа жизни во Христе освободил нас от закона греха и смерти. 죄 문제를 끝내신 참 제사장이신 것입니다. Иисус есть истинный первосвященник, который разрушил грех. 요한복음 14장 6절에 보니까 하나님께 나아갈 유일한 길이 되셨다 말씀하십니다. Иоанна 14:6 говорится, что ибо нет другого имени пути ко встрече с Богом, как только Иисус Христос. 그래서 예수님은 하나님을 만나는 참 선지자가 되십니다. Иисус поэтому есть истинный пророк, который есть единственный путь ко встрече с Богом. 우리는 예수를 그리스도라고 부르는 И мы 것입니다. говорим, что Иисус есть Христос. 예. 그래서 이 예수 그리스도를 믿을 때 우리가 하나님 자녀 되는 것이고 인생의 근본적 영적 문제에서 해방되는 것입니다. И когда мы верим в Иисуса Христа, мы становимся детьми Божьими и получаем свободу от вот этих корневых проблем человека. 하나님은요, 이 그리스도를 우리가 아는 것, 이거 굉장히 중요하게 여기십니다. Богу очень важно, что мы знаем Христа. 디모데전서 2장 4절 이렇게 말씀하세요. 1 Тимофея 2:4 говорится. 하나님은 모든 사람이 구원을 얻고 진리를 아는 데 이르기를 원하신다. Бог желает, чтобы каждый человек получил спасение и познал истину. 이게 하나님 소원이라는 И 겁니다. это есть желание Бога. 그래서 하나님은요, 이 성경 66권을 우리에게 주셨습니다. Поэтому Бог дал нам Библию, 66 книг, 인생의 근본 문제가 무엇인지 알으라고. для того, чтобы мы знали, что есть реальные проблемы человека. 또 그 문제를 해결하실 유일한 길이 예수라는 사실을 깨달아 알으라고. И для того, чтобы мы знали о том, что единственный путь решения проблем – это есть Иисус, который есть Христос. 그래서 하나님은요, 이 복음 전하라고 뭘 세우신 거냐? 교회를 세우신 거예요. Для того, чтобы передавать эту благую весть, Бог и основал церковь. 여러분, 소방서 왜 있습니까? Для чего есть пожарная охрана? 불 끄라고. Для того, чтобы тушить пожар. 경찰서 왜 있습니까? Для чего есть полиция? 나쁜 놈 잡으라고. Для того, чтобы ловить преступников. 학교 왜 있습니까? Для чего есть школа? 공부 가르치라고. Для того, чтобы получать образование. 교회 왜 있습니까? Для чего же существует церковь? 이 그리스도를 전하라고. Для того, чтобы проповедовать о Христе. 그래서 하나님이 진짜 원하시는 교회는 이 복음만 말합니다. И Богу угодная церковь – это та церковь, где звучит слово о том, что Иисус есть Христос. 하나님이 진짜 원하시는 교회는 성경을 복음으로 바라봅니다.
Богу угодна та церковь, где проповедуется о Христе через Библию. 그래서 살아있는 교회는 그리스도 예수를 전하는 교회입니다. Поэтому живая церковь – это та церковь, где звучит слово о том, что Иисус есть Христос. 이 그리스도 예수를 우리의 마음속에 영접하고 믿을 때 하나님의 자녀가 되는 권세를 주신다라고 약속하셨습니다. И Бог дал нам обетование о том, что когда мы уверуем в Иисуса Христа, мы становимся детьми Божьими. 오늘 이 시간 그 예수님 마음속에 영접하는 시간 갖겠습니다. А сейчас мы примем молитву покаяния. 제가 먼저 기도할 때 저의 기도를 따라서 함께 기도하시면 되겠습니다. А вы повторяйте молитву. 우리 함께 기도하겠습니다. Помолимся. 두 손을 모으시고 두 눈을 감고 함께 기도합니다. Закройте глаза и сложите руки перед собой. Помолимся. 사랑의 하나님, Любящий Бог, 저는 죄인입니다. я признаю себя грешником. 하나님을 떠난 상태 속에 있었습니다. Я жил без тебя. 사단에게 사로잡혀 있었습니다. Находился в плену сатаны. 죄악 가운데 있었습니다. Находился в плену греха. 그런 우리를 구원하시기 위하여 예수님 이 땅에 오심을 믿습니다. И я верю в то, что ты пришел на эту землю, чтобы спасти нас. 예수님께서 사단의 머리를 깨뜨리심을 믿습니다. Я верю в то, что Иисус разрушил дела сатаны. 예수님께서 우리의 모든 죄악을 끝내셨음을 믿습니다. Я верю в то, что Иисус освободил нас от греха. 예수님께서 하나님 만나는 길을 여심을 믿습니다. Я верю в то, что Иисус открыл путь ко встрече с Богом. 그 예수님이 그리스도이심을 믿습니다. И я исповедую Иисуса как Христа. 이 시간 예수님을 제 마음속에 И 영접합니다. сейчас я принимаю в сердце Иисуса Христа. 제 마음속에 오셔서 저를 하나님 자녀 삼아 주옵소서. Войди в мое сердце и сделай меня чадом Божьим. 하나님 자녀 삼아 주심을 감사드립니다. Благодарю за то, что я стал чадом Божьим. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. Аминь. 아멘. 여러분들이 하나님의 자녀이심을 꼭 기억하시고 날마다 Запомните, что вы дети Божьи. 그리스도를 증거하는 전도자 되시기 И 바랍니다. каждый день благовествуйте о Иисусе Христе. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Я помолюсь. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, благодарим Тебя за Твою благодать. 오직 그리스도만 전하는 교회가 되게 하옵소서. Благослови, чтобы мы стали той церковью, которая проповедует только о Христе. 오직 그리스도만 전하는 성도 되게 하옵소서. Благослови, чтобы мы были верующими, которые благовествуют только о Христе. 모든 것 살리는 응답을 허락해 И 주옵소서. дай нам ответ на наши молитвы, и чтобы мы жили и могли оживить других. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 бесконечная любовь Бога Отца нашему, 성령의 내주 인도하심이 общение и водительство Святого Духа, 오직 복음만 붙잡고 복음만 전하기를 원하는 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает держаться только завета о Иисусе Христе и благословить только о Христе, 그 가정, 후대, 산업 위에 над нашими семьями, бизнесом, детьми и местами работ, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘.